Так. Проблема такая. В крайнем положении. Здесь тепло-холодно. Все нормально. Печка работает как на тепло, так и на холод. Тоже проблем нету. Позиции меняются. Вот такие страшные звуки. Ну, как бы здесь позицию выбрал, как бы на этом заканчиваем. Проблема в другом. В этом положении или в этом полностью проблем нету. Все, дальше весь диапазон. Слушай, наверное. Все. Здесь нет. Здесь где-то чуть больше, где-то чуть меньше. Так, вроде посмотрел. Моторедуктор. Будем устранять.